Насколько возможно существование легального лоббирования в нашей стране в Украине? Сложный вопрос. Потому что. Легальное лоббирование в Украине, прежде всего, зависит от выполнения закона в Украине, с которым у нас часто проблемы. Я верю, что в какое-то время, безусловно, наступит тот момент, когда легальное лоббирование будет возможным. Поддерживаете ли вы идею законодательного урегулирования лоббирования в Украине? Безусловно, поддерживаю, но опять же хотела бы добавить, что в Украине достаточно много принятых законопроектов, которые отвечают как европейским стандартам, так и нормам международной практики. Но, к сожалению, они не используются в повседневной жизни. Вот очень бы хотелось, чтобы этот закон был принят не просто в качестве дополнительного закона. А в качестве, в качестве инструмента для, для, использования всеми, всеми участвующими лицами. То есть это и представители власти, и лоббисты, и те, которые, и представители групп интересов, которые, которыми которые мы лоббируем. Перспективы в идеале, конечно же, что э, лоббист э, это будет четко очерченный э, круг э, возможностей и обязательств. Э, в то же время у лоббиста появится четкое понимание того, что он может делать, того, что он не может делать. Точно так же появится более четкое понимание ответственности у э, власти и у, э, скажем так, групп интересов. Э, чьи интересы представляет лоббист. То есть здесь будут понятные, четкие правила игры, прозрачные, которые приводят к лучшему пониманию вообще всех процессов, ускоряют все процессы. Ну а риски, риски я уже озвучила, что риск того, что это будет один из законопроектов, который останется только на бумаге. Это главный риск. И вот касательно законопроекта, известно ли вам о внесении народным депутатом Валерием Коноваликом, Верховный Совет Украины законопроекта о лоббировании? Да, да, известно. И ваша точка зрения? Я опять-таки подчеркну, что, безусловно, это очень позитивный, позитивный, скажем так, тренд. То, что этим вопросом уже активно начали заниматься, то, что этот вопрос поднимается на уровне парламента. И хотелось бы, чтобы он был, конечно, внедрен в жизнь, этот законопроект. Но не просто в качестве одного из пункта, а именно в качестве инструмента для деятельности всех сторон, которые заинтересованы в этом.